Вот вы, например, знаете, в чем измеряется любовь? Вообще любовь в чем можно измерить? В килограммах, Сергей, в чем измеряется любовь? В герцах. Переместились к Стенишевым. Сергей, ну давай, ты первый. С чего начинается родина? Если вы не против. Вы знаете какую-нибудь песню про Москву? Ты чё кричишь? Я пою. А я иду шагаю по Москве. Спой ещё. Да ну. А я иду шагаю по Москве. Отлично. Сходу. Какую-нибудь песню про Смоленск. Нет, честно говоря, не помню. Да. Такой первый простой вопрос. С чего начинается родина? Родина начинается с каждого сердца. А какую вы знаете песню о Москве? Сюткин поет когда-то на площадях. Да. Этот город самый лучший. Город на земле. Ага, так. Какую вы знаете песню про Смоленск? Про Смоленск? Ну, наверное, гимн Смоленска в первую очередь, да. Сможете это слова? Несколько слов, да. От каждого камня здесь мужество мреет, не наших и дней старины. Если ты хочешь быть духом сильнее, побудь у Смоленской стены. Если ты хочешь стать духом сильнее, побудь у Смоленской стены. Отлично. Дело в том, что в нашем опросе мы пытаемся измерить любовь горожан к городу при помощи того, что вот по статистическим данным узнаем, сколько человек знает песни о Смоленске, а сколько нет. Да, ну... Субъективный, конечно, параметр, но тем не менее он может быть правильным. Да, наверное, самый такой параметр, который наиболее четко отражает, наверное, любовь к своему региону, наверное, знание, наверное, да, таких земляков, да, которые прославили Смоленщину. Потому что все-таки Смоленщина такой вот регион, который как раз-таки тщеславен людьми в первую очередь. А это на видосик, что ли? Да. Да, если вы не против, если будете против, мы удалим. Да мне пофиг. Нормально. С чего начинается родина? Ой, нет, такое не буду отвечать. А знаете какую-нибудь песню о Москве? Нет. Люби свой город так, как мы, ведь ты гражданин великой страны. Вместе с нами сейчас повторяй слова «Москва, я люблю тебя». Нет. Не местная. А какую-нибудь песню о Смоленске? Тоже, она же местная. Местная? Вы откуда? Из Москвы. Здравствуйте. Здравствуйте. А мы измеряем любовь к Смоленску. Смоленск. Поможете нам? Поможете нам? Мы не местные, можно. А вы давно здесь? Только приехали? Еще не полюбили? Давайте попробуем, давайте, интересно. Давайте. Так, с чего начинается родина? С моего букваря. Москва, купола, там что-то купола. Такое. Купола. Песню о Смоленске. Ни одной не знаю. Вообще ни одной. Вылетает. Вы? Также не могу сказать. Вообще нет. Это, кстати, верно подмечено. Это действительно так, действительно. А вы знаете какую-то песню о Смоленске? Родина моя! Непокоренная, даже если гость, но здесь свободен я. Москва слезам не верит. Из этого фильма и музыка. Есть музыка. Это на гитаре как бы. Не, Александр, я Александр. Я вспомнить, да, не могу. Александра, это город наш с тобой. Не, я точно не знаю. Я что-то знаю, Смоленск город родной. С чего начинается родина? С каждого из нас. С каждого из нас. С чего начинается родина? Наверное, с каких-то идеологических систем, традиций, взглядов, мировоззрения. А знаете какую-нибудь песню о Смоленске? А эх, дороги, пыль и туман. Это смоленские? Про Москву очень много песен. Ну, первая какая в голову приходит. Давайте три песни о Москве. Не, ну зачем о Москве? Мы смоленские. Родина с матерью. Матери. Отличный ответ. Не знаю, у меня с мамой. С людьми. С Верой, наверное. Moscow never sleep. О, наконец-то она прозвучала, мы ее так долго ждали. Отлично. Нет, к сожалению. Сейчас, подождите, я хочу... Ну, хотя бы название. Сейчас надо загуглить. Поиск пошел. Живи и процветай, Смоленск, там что-то вот такое. Вот такая эта песня. Да. Дорогая моя, столица, золотая моя Москва. Ну, а теперь подскажите нам, пожалуйста, какую-нибудь песню о Смоленске. Он в поездах был, когда на Москву отправлялись на вокзал.
с места. В котором живем, да? Ну, не знаю, мне просто пришло слово с места. А я и вышиваю в Москве. Супер! Это самое популярное. А какую вы песню, например, знаете или слышали по Смоленску? Не помните? Помогайте. Живи и пой Смоленск, на День города поют ее. Да, да, да. Ну, в общем, скоро мы будем проводить конкурс на лучшую песню о Смоленске. Выберите ту песню, которая вам нравится, и нажмите, что это самая лучшая песня о Смоленске. Вот там по QR-коду перейдете, и там будет наша группа ВКонтакте. Три вопроса. Или один, как вы говорите? Лучше один, мы спешим. Один. Назовите песню о Смоленске. Я не знаю. Город-легенда, город-герой, город-защитник, России покой, город-вороты, родина льна, тут даже пыль героизмом полна, здесь каждый камень страну защищал, тут каждый внук кровь героев питал. Это Смоленск, это стена, это герой, город мой.